Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жабы на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий и усатый таракан, таракан-тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите. Я вас мигом проглочу. Проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят и кричат великану усатому: «Не кричи и не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами». И назад еще дальше попятились, и сказал гиппопотам крокодилам и китам: «Кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю 2 лягушек подарю и еловую шишку пожалую». Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселою гурьбой звери кинулись в бой, но увидев усача, ай-яй-яй, звери дали стрекача, ай-яй-яй. По лесам, по полям разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гиппопотам: «Что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка». Но быки и носороги отвечают из берлоги: «Мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже недешевы». И сидят и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забилися, и в канаве слоны схоронилися. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. И лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног наутек. И акула увильнула, только хвостиком махнула, а за нею каракатица так и пятится, так и катится. Вот и стал таракан победителем, и лесов и полей повелителем. Покорились звери усатому, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золоченое брюхо поглаживает. Принесите мне звери ваших дедушек. Я сегодня их за ужином скушаю. Бедные, бедные звери воют, рыдают, ревут. В каждой берлоге и в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка, медвежонка, волчонка, слоненка, чтобы несытое чучело бедную крошку замучило? Плачут они, убиваются, с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру, увидала усача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Ха-ха-ха! Это просто таракан! Ха-ха-ха!» Таракан, таракан, таракашечка, жидконогая козявочка, букашечка, и не стыдно вам, не обидно вам. Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились. Испугались бегемоты, зашептали: что ты, уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо». Только вдруг из-за кусточка, из-за синего лесочка, из далеких из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик, чики-рики, чик-чирик, взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. По делам великану досталося, и усов от него не осталось. То-то рада вся звериная семья, прославляют, поздравляют удалого воробья. Ослы ему славу по нотам поют, козлы бородою дорогу метут, бараны стучат в барабаны, сычи трубачи трубят, грачи с каланчи кричат,
Летучие мыши на крыше платочками машут и пляшут. А слониха, так отплясывает лихо, что румяная луна в небе задрожала и на бедного слона кубарем упала. Вот была потом забота за луной нырять в болото и гвоздями к небесам приколачивать.